Доброе время суток всем! Мы на канале Осень жизни. С вами я, Тамара. Добро пожаловать на мой канал. Кто еще не подписан, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Сегодня речь пойдет о лечении сухого кашля народным методом. Все мы знаем, кашель не всегда лечится быстро. Если упустить момент начала лечения, инфекция проникает глубоко внутрь, и справиться с ней с каждым днем становится все сложнее. Хорошо помогает в этом глубокое прогревание. Одним из способов сделать это в домашних условиях является лепешка от кашля. Основная цель лепешки – прогревать воспаленные бронхи. Лепешки от кашля помогают практически во всех случаях при сухом кашле. Исключение составляет аллергический кашель. Буду готовить лепешку для лечения сухого кашля для взрослого. Я уже тут 1 столовую ложку меда растопила. Сюда теперь добавим 1 столовую ложку 9% уксуса. Уксус должен быть или 9%, если нет, то 6%. Ни в коем случае нельзя использовать уксусную эссенцию. Добавим 1 столовую ложку растительного масла. Все хорошенько перемешиваем. Добавим 1 столовую ложку сухого горчичного порошка. Все тщательно перемешиваем. Муки добавим на глаз, чтобы можно было сформировать лепешку. Тщательно перемешиваем. Теперь формируем лепешку. Чтобы не прилипла лепешка к рукам, я еще чуть-чуть, пару капель капнула сюда растительного масла. Получилась вот теперь мягкая, эластичная такая лепешка. Такую лепешку теперь кладем на марлевую салфетку или хлопчатобумажную салфетку. Получилась вот такая лепешка. Готовим такую лепешку непосредственно перед применением. Кожу предварительно надо смазать жирным питательным кремом или растопленным маслом. Это предохраняет кожу от ожогов. Такую лепешку теперь будем класть на грудь в область бронхов. Сверху утепляем теплым шарфиком или махровым полотенцем. Длительность процедуры не менее 2-3 часов. На ночь такую процедуру нельзя оставлять. После истечения 2-3 часов снимаем и кожу вытираем насухо. Такую процедуру для прогревания бронхов надо делать в течение 5-7 дней. Можно чередовать. Один день можно ставить на грудь в области бронхов, в другой день на спине, в области легкого. Вот такая лепешка прогревает бронхи хорошо и излечивает сухой кашель. Эта лепешка классическая для лечения взрослых. Если лепешку готовить для детей, то надо исключать уксус и горчичный порошок, уменьшить в двойном количестве. Вот сегодня я познакомила вас с таким несложным и эффективным рецептом. Будьте здоровы, всем всего доброго, до свидания.